все вместе поговорим. Я представляю, если бы Оля тоже бы взяла аккордеон, что бы здесь творилось на сцене, да? Вдвоем. Такие роли вместе. Ну что, это достойное завершение нашего концерта. И слово для приветствия и награждения участников фестиваля «Белая Никель» предоставляется главному специалисту администрации Октябрьского округа Достоваловой Татьяне Алексеевне и председателю Совета ветеранов Октябрьского округа Виктору Николаевичу Беляеву. Давайте встречаем. Виктор Николаевич, несколько слов. Ваши впечатления об этом празднике жизни, празднике песни. Пожалуйста. Добрый вечер, уважаемые участники фестиваля. Действительно, сегодня фестиваль прошел на таком вдохновлении, что это заряд на будущее. И с каждым годом я вижу, что у вас обновляются костюмы, ваше творчество растет. Но благодаря кому? Я бы хотел сказать Людмиле Андреевне Барановской, да, руководителю. Действительно, она о вас заботится как о детях. И приятно это ощущать в нашей жизни. Ну а в сегодняшнем концерте действительно администрация округа сделала огромную работу подготовительную, чтобы этот фестиваль прошел на высоком уровне. Татьяна Алексеевна, мы ее все знаем, да? Поэтому особое спасибо за вот такое мероприятие. Ну и хотелось бы сразу, пользуясь случаем, поздравить вас с наступающим Новым годом.